Добрый день еще раз. Смотрите, какие большие миндалины мы сегодня оперируем. Давай посмотрим. Если бы, наверное, не проблема храпа, то пациентка, может быть, не обратила бы на это внимание, но миндалины действительно большие, причем мы взяли мазки методом макроспектрометрии, даже нашли синий-гнойную палочку. Провели лечение, плюс грибковая патология. Вирусы сначала не подлетели, они были еще больше. Сейчас уменьшились, но вот так. У нее проблема еще, видите, небо какое обвисшее. То есть, в принципе, даже убрать миндалины этого мало. Нужно будет подтянуть, сделать пластику мягкого неба, и только тогда не будет окно и страха.